Я знаю, что умру вот так. Усну и не проснусь. Как будто в детстве на чердак. Без спроса заберусь. Не буду слышать голосов, меня зовущих сонма. Закрыв все двери на засов, душа покинет дом. Я легче перышко взовьюсь, к лучам щекой припав. Как по ступенькам поднимусь, по легким облакам, навстречу побегу к нему, боясь, что опоздал, и в райском золотом саду его бы не застал. Я был бы сброшен с тех вершин архангельским мечом, как неразумный грешный сын, наказанный мечом, за то, что возомнил себя достойным высоты, за то, что жил себя любя во власти темноты. Я знаю, что умру вот так, усну и не вернусь, за той чертой увижу мрак и в камень превращусь, и буду я лежать на дне печальных темных вод. Там на забытой глубине раскаяние придет. Но будет поздним и оно, давно уж вышел строк. Теперь твоя обитель — дно. Таков тебе урок. И оттого боюсь заснуть. И ходуном душа. Я только начал этот путь, и жизнь так хороша. Но только стоит мне на миг закрыть свои глаза, я представляю, я старик, летящий в небеса.